Okay. Vladimir, are you ready? Хорошо, Владимир, готов? And timer. Таймер. Okay. Do we have our contract? Контракт. Yeah. What about the rest of you? Остальным, как контракт. Out loud, please. Громко, пожалуйста. Do we have our contract? Yes. Контракт у нас есть. It's difficult to train a group of Russians, but I still believe it is possible. Очень трудно натренировать группу русских, но я все еще верю, что это возможно. Okay. So we begin. Итак, начинаем. So Vladimir. Vladimir. What's the problem? В чём проблема? Да, у меня есть проблема. I've got a problem. That's good. A young man should have at least one. Да, каждый мужчина должен иметь хотя бы одну. Focus his energy, you know. Чтобы сфокусировать свою энергию на ней. To give him maybe a goal to avoid. Чтобы, может быть, была цель. Да, я потратил 2 года уже. Yes, I spent 2 years already. 2 years avoiding this problem. Избегая этой проблемы? Or do you mean you were struggling with it, but Или, so может, far? Я не сражался, но пока. The score is problem 97, Vladimir 0. А счет в пользу проблемы 98. Нет, я думаю, я побеждаю. No, I'm winning. You are winning. Ты побеждаешь. Да, осталось чуть-чуть провоцировать. Yes, you know, you need to provoke a little bit more. Who needs to provoke more? Кто должен спровоцировать? You. I. You are giving me supervision how to deal with the man who has failed to solve a problem after 2 years. Как работать с человеком, с мужчиной, который не смог решить проблему за 2 года? This is ridiculous, Vladimir. Знаешь, это просто смешно. Would you listen to some man who had failed for 2 years? Ты бы стал слушать человеку, который никак не мог что-то сделать в течение 2 лет? To solve a problem? Решить проблему. How old are you? Сколько тебе лет? 25. 25. I can't remember that far back when I was that age. Я уже не помню, когда я был в таком возрасте. Well, I remember some things, of course. Ну, я помню кое-что из того, что было, когда мне было 25. Mary. Мэри. Не помню, Сюзанна. Как ее звали, Сюзанна. Да. I'm married. Жена. I'm married. You're married. Ты oh well, жена. Then you can forget all those. Тогда про этих можешь забыть. How long have you been married? А сколько ты уже жена? 3 года. 3 years. 3 years. 3 года. And you've been struggling with the problem for 2 years. А с проблемой ты борешься 2 года. What's the name of the problem? И как называется это? Светлана, Людмила, the what? Татьяна. Татьяна. That's your wife. Это жена твоя. All right. Now here's a question: who wears the pants in the family? You or Татьяна? Слушай, кто из вас мужик в семье? Ты или Татьяна? Okay, you've answered that question already. Да, да, уже ты на этот вопрос ответил. If a man hesitates, если мужчина колеблется, the answer is clear. А ответ ясен. So what's the problem? А в чем проблема? Я застрял в. I got stuck. И не могу принять решение. I cannot make a decision. Между двух утверждений. Between two statements. Я хочу, чтобы у меня была гармоничная семья. I want a harmonious family. Но мне кажется, я недостаточно сильно люблю свою супругу. But it seems to me I don't love my wife strongly enough. Yes. If you really loved her. Если бы ты по-настоящему любил ее. Harmony would always prevail. Гармония всегда превалировала бы. Если вы мне не верите, Татьяна, спросите. All women tell the men in their lives. Женщины говорят мужчинам в своей жизни. After they suck their teeth and roll their eyes towards heaven. После того, как сделают глубокий вдох и закатят глаза. If you really loved me. Если бы ты по-настоящему. You would
ты бы... And they say, here, sign it, and I'll fill in the details later. Они говорят, вот, подпиши, а детали я позже внесу. Like, sign this blank check. Да, подпиши этот пустой чек. Да. 4,000 years ago, when I was your age. 4,000 лет назад, когда я был в твоем возрасте. June said things like this to me. Джун говорила мне такие вещи. If you really love me, and I thought, wait a minute. Она говорила, если бы ты по-настоящему любил, если по-настоящему любишь меня, говорю, she's asking me to sign a blank check. Она просит меня подписать пустой чек. Do you have that expression? Sign a blank check. У вас есть такое выражение? Подписать пустой бланк. Well, maybe. Well, yeah, all right. Please. So you know what I mean. And I said, wait a minute. If you really love me, you would not hand me blank checks like that to sign. Я говорю ей, слушай, если бы ты любила меня, ты бы мне не подсовывала пустые бланки для подписи. She said, if you really love me, you wouldn't protest when I hand you blank checks. Она говорила, если бы ты любил меня, ты бы не протестовал против того, о чем я тебя прошу, ну и так далее. So you can just tell Tatiana, well, I would like to be harmonious. Ты можешь сказать Татьяне, я хотел бы быть гармоничным. But I just don't care enough about you. Но просто мне на тебя наплевать. To pay that price. Я What? Просто недостаточно люблю тебя, чтобы заплатить эту цену. Что? Now that may not create harmony, but it will get her attention. Может быть, гармонию это не создаст, но ее внимание привлечет. What? Yes. Yes. There are ways of riveting a woman's attention. Есть такие способы, которыми можно просто захватить внимание женщины. And being a good boy frequently is not the way to do it. И когда ты ведешь себя как хороший мальчик часто, это не тот способ, каким можно это сделать. Women think they like a nice boy. Женщины думают, что им нравится хороший мальчик. And I have coached many men how to be nice. И я очень многих мужчин тренировал в том, как быть хорошим. Aperiodically. To the woman in their life. Ну хотя бы периодически по отношению к женщинам в своей But жизни. Not with metronomic regularity. That's boring. Но не постоянно, регулярно, неизменно. Это скучно. Harmony, constant harmony can lead to, you know, just utter boredom. Знаешь ли, постоянная гармония может привести к полной скучище. It's always best to keep a woman slightly off balance. Знаешь, всегда немножечко хорошо женщину держать вне баланса. She never knows quite what to expect from her Vladimir. Чтобы она всегда немножечко не была уверена в том, чего ожидать от своего Владимира. What? Что так и есть? Yes, that's true. That's the way you probably do it. Naturally. Вот как ты, наверное, естественным образом ведешь себя. Are you ever nice to her? А ты что, очень милый с ней? No. Yeah. Yes. Right. Are you inconsiderate with her? А ты бываешь непоследовательным с ней? Нет. No. Well. If I were seeing you, I would coach you how to be inconsiderate. Знаешь, если бы я тренировал тебя, я научил бы тебя, как быть с ней невнимательным. Because unless a man is inconsiderate with the woman in his life, если мужчина не является беззаботным по отношению к женщине в своей жизни, he is depriving her of a natural God-given right. Он лишает ее данного ей Богом права. Do you know what that right is? Ты знаешь, какое это право? No, see, you one look into those eyes, and I know you don't have the vaguest idea. Нет, я только взглянул тебе в глаза и сразу понял, что у тебя ни малейшего представления об этом нет. See, every woman женщина имеет право to be able to look at the man in her life, посмотреть на мужчину, присутствующего в ее жизни, suck her teeth, roll her eyes towards heaven and say, сделать глубокий вдох, закатить глаза к небу и сказать, man,
мужчины. Yes. Да. They love it. Они обожают это. They don't know that they love it. They protest that they don't love it. But they really love it. Они не знают, что они это любят. Они могут возражать против того, что они это любят. Но на самом деле они это любят. Gives them an identity and a feeling that at least they are worth more than this pig. И это дает им остроту понимания того, что такое их личность. Они понимают, что они отличаются. И во всяком случае они знают, что они в тысячу раз лучше, чем эта свинья. Да. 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 А значит, чтобы мне разрушить эти весы? So in order to kind of tilt that balance. Мне нужно стать непоследовательным. I've got to be inconsistent. Yes. Уделять им меньше внимания. Да. Inconsistent. Yes. Да. Yeah. And do this. Yeah. Have you ever embarrassed her in public, for example? Ты когда-нибудь вызывал у нее чувство стыда прилюдно? See, this is very necessary for a man to learn how to embarrass his woman in public. Слушай, мужчине очень важно знать, как позорить женщину при людях. Да. Да? Do you pick your nose? Ты бреешь носу? Yes. All right. So you go. Hi. You want to go to this restaurant or that one? Ты можешь сказать, в этот ресторан хочешь пойти или в этот? That's so disgusting. Он говорит, что как отвратительно. Do you fart? А ты пукаешь? Say yes. Скажи да. See, now I have studied this in detail. Знаешь, я это изучал в деталях. And my research shows that women also fart. И знаешь, мои исследования показывают, что женщины тоже fart. But they either do it very quietly. Они делают это либо очень тихо. Or they time it so that. Или они делают это так, да. There's some noise that covers the sound of their fart. Подгадывают это под такой шум, когда не слышно звука. Now, does Татьяна love music? Татьяна музыку любит. Does she? And she. Да. Well, sometimes a woman says, "I want you to hear this passage," and she turns the volume up. Это произведение. Oh, I'm sorry. It's извини. Yes, the hi-fi or the radio, you know. Знаешь, они включают либо проигрыватель, либо приемник. Oh, I'm sorry, I didn't mean to turn it that loud. Ой, извини, я не хотела так громко. Now, windy days. А знаешь, а в дни, когда очень ветрено, people say, God, it's windy out. Люди говорят, ой, очень ветер сильный. And after my research, I thought, yeah. Но когда я провел исследование, я сказал да. But it's a beautiful day for farting. Это прекрасный день для того, чтобы пукать. Yes, because with the loud wind and gusts and stuff, you know, women can just walk down the street, fart all they want. They love going shopping on windy days. Потому что под свист ветра женщина может идти вдоль по улице и пукать сколько хочет. Они обожают ходить в магазины по магазинам ветреные Now, do you ever take her out to a restaurant? Ты когда-нибудь в ресторан ее водишь? Yeah. Does she like, kind of soft music and candle lit dinners? Она, наверное, любит тихую музыку и свечи на столе. Yes, do you know my research shows? Знаешь, что показало мое исследование? Do you know why women love candle lit dinners? Знаешь, почему женщины любят ужин при свечах? It burns off the farts. Потому что это сжигает запах, когда они пукают. Да, yeah, it does. Да? True. Это правда, это чистая правда. Now you know. You think it's romance. Так что теперь ты знаешь. Ты думаешь, это романтика. To burn the methane gas. Нет, это сжигается, это вонючий газ. Yeah.
So they can be very embarrassing themselves, but they always cover it up. Они могут вести себя очень постыдно, но они всегда умеют это скрыть. The reason that men embarrass the women in their lives is because they don't bother to cover it up. И то, почему мужчины вызывают чувство стыда у женщин, просто потому что мужчины не беспокоятся о том, чтобы скрыть это. So I have coached men how they can embarrass women in public. Я обучал мужчин, как позорить женщин прилюдно. So she can have that peak feminine experience. Чтобы у нее был этот пиковый опыт женский. Of looking towards heaven and saying. Когда она смотрит, возводит очи к небесам и говорит: "Мама дорогая". That note of disgust in her voice. И эта нота отвращения в ее голосе. That's a peak experience for a woman. Знаешь, это пиковый опыт для женщины. Am I going too fast? Я слишком быстро говорю. Well, yes, yes. Да. One man and his wife came to see me. Один мужчина с женой пришли проконсультироваться. She had her jaw clenched. У нее вот так были стиснуты челюсти. Smoke and steam coming straight out of her ears. А из ушей просто валил дым и огонь. Boy, was she pissed off. Ух, она была совершенно остервеневшей. I started talking about the different things, different roles in the in a marital relationship. Разных вещах, о разных ролях, которые существуют в браке. Man usually has to be provider. Обычно мужчина должен обеспечивать семью. Fix things around the house. Чинить все в доме. Father to the children. Быть отцом детям. Companionship and sex partner. Компаньоном для детей и those, сексуальным партнером. Those five things. Пять вещей. A woman's got to be sex partner. А женщина должна быть сексуальным sex партнером. Сексуальным партнером. Sex partner. Сексуальным партнером. Cook. Кухаркой. Housekeeper. Должна содержать дом. Mother to the children. Быть матерью and детям. Companion for the husband. И компаньоном своим. So those five kind of reciprocal role relationships they're called. Anyway, they go together. Называется это совместимые роли, отношения ролевые. And people judge, you know, how good a husband a man is, or how good a wife a woman is. On those five things. И люди судят о том, насколько хорош мужчина как муж и насколько хороша женщина как жена по этим пяти вещам. But there's one thing left out. Но оставляют одно незамеченным. Man has to learn how to, you know. Мужчине нужно научиться. Embarrass a woman in public, etc. Anyway, this couple. Научиться как позорить женщину при людях. This couple came. This woman was so furious because. This man was just perfect in every detail. И эта женщина была в таком бешенстве, когда пришла эта пара, потому что мужчина был совершенством во всех деталях. It just pissed this woman off, you know. Эта женщина была в совершенном бешенстве. And that's when I told him, I said, "You're just depriving her of a." Вот что я сказал God-given right. Ему. Ты знаешь, ты лишаешь ее данного ей Богом права. You say, "Men." I said, how is his manners at table, for example? Ну, как, например, за столом. Perfect. Великолепно, манерно. Does he throw his clothes around when he goes home, when he comes home from the office, or does he hang them up? Я спросил ее, он разбрасывает свою одежду, когда он приходит из офиса, или hangs them up, you know, вешает в шкаф? Она говорит, он совершенно аккуратно вешает их в шкаф. Etc. Etc. Ну и так далее, и тому подобное. So I said, all right, what you do is when you get home tonight. Я сказал, you start throwing clothes то, что тебе place. Нужно сделать, когда придешь вечером, раз, скидывай одежду по всему дому. Не let поднимай. Her pick them up. Пусть она поднимает. And I saw her, you know, she was sort of biting her lip to keep them smiling. И я увидел, что она прикусила немножечко губу, чтобы не улыбнуться. And then I said, at dinner table, who usually serves the food? You за столом кто обычно подает еду? Her to the ты или kids она? Детям и так далее. He said, well, she does. Он говорит, ну, она. All right. Я говорю, хорошо. You tell her prayer and penance for the sinner. Я сказал, что
сиди, молись, и наказание будет грешником. But the working man must have his dinner. Но тот мужчина, который поработал, должен пообедать. So I get served first. Так что мне, пожалуйста, давай первому. That's the way it is in most cultures, you know. Ну, на самом деле, во многих культурах это так и происходит. Feed the big pig first. Большую свинью кормить в первую очередь. Yeah, so you said, well, all right. Они говорят, ну что, хорошо. And I said, no more of this, would you be so kind as to please pass the butter? И больше не надо никаких... Извини, пожалуйста, не могла бы ты случайно передать мне немножечко маслица? May I please have the salt? Не могла бы ты подать мне соль? Just reach over and start grabbing. Да, просто дотянись и схвати. Yeah, just got it. There. Да. Wipe your nose on your sleeve. Yeah, okay. Рукавом нос вытирай. Did your mother ever tell you don't wipe your nose on your sleeve of your jacket? Мама когда-нибудь говорила тебе, что не надо вытирать рукавом куртки нос? Yes. Gee, it's a perfect opportunity. Да, у тебя сейчас здесь великолепная возможность. I see. The wife thinks, oh my God, now I gotta get that thing clean. Жена скажет, о боже, теперь мне это стирать надо. So, and if you want a fart, just cut one loose. А если хочешь пукнуть, просто сделай это. Then you can tell her, here, pull my finger. So, did you ever notice this? Потяни, потяни мой палец. Usually a little child. Pull my finger. Как ребеночку говорит. Pull the finger. Потяни меня за... Игра такая, потяни меня за палец. I pulled my uncle's finger and he farted. Знаешь, как я тянул дядюшку за палец, а он пердел. That's male humor, you know. Знаешь, это мужик. And women say, oh my God, you have to do that disgusting thing. Это мужицкий такой юмор, знаешь, не надо говорить, боже мой, не надо это делать, это противно. That's part of being a man. Давай, это веди себя как мужик. It's to be disgusting to women. Знаешь, быть мужиком, это значит быть отвратительным для женщин. Not all the time, no. Ну, не всегда, не всегда. I'm not saying totally disgusting always. Но не надо обязательно быть совершенно отвратительным и всегда. Do you ever take showers? Тебе нужно принимать душ. Or a bath? Или ванну. That's good news. Это хорошая новость. Hey. Wash in all the right places, do да, we? Все правильные места помыть, да? Very good. Хорошо. Is there any green mold growing on your cock and balls, is there? These are important questions. Это важный вопрос, чтобы яйца и член не заросли плесенью. Это важно. All right, that's good news. Да, да, это хорошая More новость. Good news. Yeah, это, right. Да, это хорошие новости. Anyway, I had this guy go home and just start throwing his clothes everywhere. Ну, в любом случае, этот парень отправился домой, начал Forking whenever he wanted to. Разбрасывать одежду и пукать, когда хочет, и брать все со стола. Belching when he wanted to. Рыгать, когда захочется. Do you try to hide your belches, or do you Ты just... Ты пытаешься скрыть, когда рыгаешь? Let it rip. Просто отпусти. Which? Что ты делаешь? If you belch, do you say, oh, excuse me? Если ты рыгнешь, ты скажешь, ах, извините. Do you ever... Да, да, ты так делаешь. Did you ever belch? Ты когда-нибудь рыгаешь? Do you say, excuse me? Ты говоришь, извини? No. Yeah, see, that's a mistake. Это ошибка. It's better if a man belches, you know, and then... Лучше, когда мужчина вот так рыгает. And his wife or his girlfriend says, well, excuse me. И тогда его жена или его подружка говорят, извини, дорогой. And then he says, oh, what, did you fart? Он говорит, что, ты пернула? That's really funny. But women frequently don't seem to catch the humor in a situation like that. Which is why many men think women just don't have a sense of humor. Именно поэтому многие мужчины говорят, у женщин вообще нет чувства юмора.
Harmony, let the women take care of the harmony. Гармония, да пусть женщины занимаются этой самой гармонией. Men take care of the belching. А мужчина занимается тем, чтобы рыгать, the picking their nose, ковырять в носу. That type of thing. Вот такими вещами. How to be disgusting and embarrassing in public. Как быть отвратительным и постыдным прилюдно. It's called celebrating your manhood. You can это называется празднование собственной мужественности. I am celebrating my manhood. Да, вот такое было у меня мужественность. He's going to say, celebrate it somewhere else. Да, ему скажут праздновать где-нибудь в другом месте. What's the problem? А в чем проблема? Вот в принятии решения. Well, the problem is in making decision. Decision. Well, at least you are not impulsive. Ну, во всяком случае, ты не импульсивен. Oh, all right. And 2 years. Does Татьяна say you are indecisive, procrastinating? Татьяна не говорит тебе, что ты нерешителен, все время проволочничаешь. Говорила. She used to say that. She used, then she gave up. Потом она сдалась, да? But see, a lot of people would say about a guy like you. Но многие люди сказали бы о парне таком, как ты. He doesn't make decisions. Ну, он не принимает решений. And I would come to your defense immediately. И я тут же стал бы на твою защиту. I'd say Vladimir makes many decisions. Я бы сказал, Владимир принимает множество решений. Probably at the rate of 30 each minute. В каждую минуту примерно 30. And to an outside observer, think, what's he doing? Just twitching around in that chair. He's not doing anything. He's not deciding. Для внешнего наблюдателя кажется, что он просто дергается на стуле. Это не есть принятие решения. A man like you either decides not to decide, or he makes so many contradictory decisions that he's exhausted after 1 minute. Но такой мужчина, как ты, либо решает не принимать решения, либо принимает столько противоречащих друг другу решений, что через минуту он чувствует себя уже совершенно истощенным. You make too many decisions. Ты слишком много решений принимаешь. Tell Tatiana I said so. Скажи Татьяне, что я так сказал. Yeah. Да. Okay, time. Хорошо, время. Владимир, did you have any reactions to me in this? Владимир, были ли у тебя какие-нибудь реакции на меня в этом взаимодействии? Yeah, there you go. Good, good. Давай. A journey of 1,000 miles begins with 1 step. Путешествие в 1000 миль начинается с первого шага. Yeah, that's not snorting. Да, вот так вот. Хрюкни. And swallow. Noisy. Да, и проглоти это шумом. Boy, that was a big one. Yeah. Then you cough. Boy, да, вот так, вот так. That was a big hocker. You know, да, вот так. Знаешь, там была большая сопля. Ее можно разжевать. Yeah. So, do you have any reactions to да, me? Да, были у тебя какие-нибудь реакции на меня? Да, сначала вот я когда сел. Yes, in the beginning when I was sitting like this. Как будто уснул. I kind of fell asleep. Yes. Мне нужно посмотреть еще кассету, чтобы понять, что ты говорил. I need to watch the tape in order to understand what you were saying. You need to look towards the tape. He wants to see the tape. Я много не уловил и как бы. Because потому что спал. I didn't catch a lot of things because I was in kind of of asleep. Yes. Yes. Потом, когда проснулся, мне стало смешно. When I woke up, I felt like laughing. Yes. Приятно слушать твои вот эти and вот все пошлости. Yes. Stupid things. Yeah. Stupid things. Dirty things. Men things. Это мужские вещи. Well, all right. Women will say, that's what I meant by stupid things. Да. Женщина скажет, что именно это я имела в виду, когда сказала глупости и пошлости. Мужские вещи. Еще я много узнал про женское пуканье. And I also learned a lot about women farting. Yes.
Next time you see a candle at a table. Да, в следующий раз, когда ты увидишь свечу на столе. You might go behind some woman and go. Ты можешь попробовать. What are you doing? Just sniffing. Она тебя спросит, что ты там делаешь, я ж нюхаю. Было приятно пообщаться. It was pleasant to communicate. Yes. Я думал, ты посильнее меня было. I thought you would be stronger on me. No, well, on me. I looked at you and I thought, well. Я посмотрел на тебя и подумал. Don't be too strong with this poor boy. Не надо слишком сильно наседать на этого бедного мальчика. Да. My very thoughts. Да, это были мои совершенно мысли слово в слово. So I try to be very gentle with you. Так что я пытался быть очень нежным с тобой. Not give you too much information too quickly. Я дал тебе слишком много информации слишком быстро. Just some basic, rudimentary kinds of information. Ну, это, знаешь, просто такая основная, рудиментарная информация. Yeah. Can you remember? Да, ты можешь это запомнить? No. Татьяна, you come in, you know, Татьяна says, what did you learn at the workshop? Ты придешь домой, Татьяна тебя спросит, чему ты научился? That's about it. Вот почти все.